Крым не самый крупный и не самый густонаселенный полуостров мира, однако судьбы крымских этносов и этнических групп поистине впечатляют своим многообразием. Многие в течение столетий формировали здесь и вновь пришедшего, и старожильческого населения, и под воздействием ряда факторов начали осознавать себя отличными от других этническими образованиями. Ставшие своей земля, вера, язык, свое в чем-то не похожее на других отношение к миру, свое восприятие Крыма как исторической или этнической родины. Таков Крым для крымских татар. Здравствуйте, дорогие друзья! Представляем вашему вниманию видеообзор крымско-татарской литературы. В нем мы познакомим вас с наиболее интересными печатными изданиями, которые хранят и передают историю, культуру и традиции крымско-татарского народа. Надеемся, что каждый из вас найдет в нем свою книгу. Итак, сегодня в выпуске. Масала Рустема Сулейманова, издательство Тарпан, представляет вашему вниманию более 100 крымско-татарских народных сказок, содержащих дух народа, его мудрость, обычаи и традиции. Знакомясь с данным изданием, вы сможете заметить, что в фольклоре крымских татар встречаются персонажи общетюркского эпоса, сюжеты и герои, характерные для мусульманских народов средневекового христианского населения Крыма. Заимствуется отшлифованная техника восточной сказки. Масалар также содержит яркие иллюстрации. Уверены, что данное издание будет весьма интересно не только детям, но и взрослым. До недавних пор крымские легенды издавались на русском языке. Содержание некоторых было заметно искривлено, а образы некоторых персонажей упрощены. Легенды, вошедшие в сборник «Крым-татар Эфсаневери», были собраны из различных источников и переданы на языке оригинале. На сегодняшний день мифы и легенды так же популярны, как и много лет назад. Ведь они были заложены в основу современной культуры, а без хорошего знания мифов остаются непонятными многие известнейшие произведения литературы, живописи, скульптуры. Представленный нами сборник легенд крымских татар – это ключ от многих дверей, позволяющий еще лучше познать культуру и традицию крымцев. В книге «Пословицы и поговорки крымских татар», составленной доктором филологических наук профессором Музафаровым, представлен один из древнейших жанров устного народного творчества – пословицы и поговорки, бытующие у крымских татар. Составителен собран и систематизирован большой и интересный материал, обобщена работа ряда поколений фольклористов. В пословицах и поговорках, как мы знаем, заключается людская мудрость, опыт и наблюдательность на протяжении многих лет и столетий. Поэтому представленный нами сборник будет интересен широкому кругу читателей, которые непременно возьмут на вооружение далеко не одну из мудрых пословиц. Вторая мировая война обошлась крымско-татарскому народу дорогой ценой. В этой войне участвовало около 60 тысяч крымских татар. 37% из их числа погибло на полях боя. 17 тысяч крымско-татарских парней и девушек были активистами партизанского движения, 7 тысяч участвовали в подполье. В книге «Герои бессмертные. Крымские татары во Второй мировой войне» Аблязиза Велиева рассказывается о представителях крымско-татарского народа, героях Советского Союза, полных кавалеров орденов славы, генералах, командирах и комиссаров полков и дивизий, о героях, которые в свое время были официально представлены к званию Героя Советского Союза, но так и не удостоились высокой награды. Вошедшие в данную книгу материалы скрупулезно собирались автором в течение долгих лет. Многие фотографии и архивные документы уникальны и были опубликованы впервые. Герои бессмертные крымские татары во Второй мировой войне – это наша память о великих сыновьях крымско-татарского народа. Ценителей крымско-татарской поэзии порадует сборник стихотворений классика крымско-татарской литературы XVII века Мустафи Джефхерия «Сайлама Эсерлер». Тема любви, нежности, душевных страданий проникнуты страницы этой книги. 3 вещи в этом мире правят мною: разлука и чужбина и любовь. Все 3 совсем не дружат между собою: разлука и чужбина и любовь. Любовь строится нежными словами, разлука сердце превращает в камень, чужбина жжет кровавыми слезами, разлука и чужбина и любовь. Это был первый выпуск видеообзора крымско-татарской литературы.
Благодарим за внимание, следите за нашими новыми поступлениями, читайте и развивайтесь вместе с нами. До новых встреч!